Привет, друзья, с вами Дженни, и сегодня я буду снимать про свою собаку. Вот она, это милое, чудесное создание, которое боится камеры. Да? Ты боишься камеры? Ты боишься камеры? Боимся камеры! Вот это вот, вы, наверное, не видите, но она очень милое и смешное создание. Да? Альма, ты же милое и смешное создание. Она же милое и смешное создание. Да, она милая. Она очень боится камеры. Но мы это сейчас предотвратим. Я сегодня хочу сделать один маленький эксперимент. Обратит ли она внимание на то, что я сейчас поставлю камеру и буду снимать, как мы играем? Так. И моя мордасётка. Да. Сидеть. Дай лапу. Дай лапу. Альма, я умираю. О, спасай меня. Спасай. Давай, спаси. Я страшный монстр, который тебя сейчас съест. Я съем твои уши, я съем твой нос. Я съем его. Ты что себя бьешь, а? Ты что себя бьешь, а? Нет! Дикий зверь проснулся! О, нет! Ай! Ой, вы меня не видите, да? И никого тоже? Да. Ты чё? А, нет, вы не видите. А чё сразу забоялись? А? Чё забоялись? Подойди к камере, давай. Улыбнись камере в лицо, улыбнись. Давай, мордашка, давай. Ты чё? Мордасёнок. Ты чё язык показываешь? Вот такая она у меня стеснительная. Ну чё разлеглись, а? Чё? Ты чё рот открыла? Так, ладно. Попробуем здесь. Я захватила твою ногу. Ням-ням, я ее съем. Ты мордовка. Давай, ложись. Я тебя сейчас завалю. Давай поиграем. Хочешь поиграть? Давай поиграем. Давай, милашка, поиграем. Пообнимаемся. Как мы любим это делать, да? Дай лапу. Давай поделаем команду. Хочешь вот это вот? Вот это вот хочешь, да? Ты же хочешь это? Сиди, да? Сели. А мы сели. На. Кусаем. А мы кусаем, да? Подожди. А ты у меня сейчас руку подавит. Так, лежать.
лежать, лежать, лежать. Да ты молодец, молодец, молодец. Давай теперь самую главную. Да ты уже сделала и последнюю команду. Умри. Давай. Умри. Умри. Молодец. Молодец, девочка. Молодец. Умерла. Умерла девочка. Вот так она у нас любит делать команды, да? Любишь у нас делать команды, Альмуса? Любишь? Я тебя завалила. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10! Я тебя завалила. Все, я выиграла. И в последний момент ты встала. Да. Попрощайся с подписчиками.